В общем, что можно купить в 23 году за 80-60 тысяч рублей? Вот, нашел такую Мазду. 220 лошадиных сил на автомате. Но у нас стучит двигатель. Там видео стука есть. В таком подуставшем состоянии, конечно. Ну, в любом случае. 220 лошадей у меня еще не было. Вот думаю прикупить. С перепиской у нас тут с человеком за 65 готов отдать. Вот такая вот история. Общались. Решил ехать смотреть. Ну, возьму, посмотрю, что там стучит в итоге. Все, поехала малышка. Вот они. $110, 220 битых американских лошадей. Вот так вот выглядит. Все, загружаем тачку. Такой душераздирающий стук у нас.